Так, друзья, котел еще не подключил. Пока что подготовили везде батареи, радиаторы. Кинули двухтрубку. В выходные будем подключать. А сейчас пол дома, квадратов 40, отапливаю камином. Сейчас покажу, за счет чего. Вот одним таким поленом дом протапливается. А почему? А потому что посмотрите, какая у нас температура стекла. -395 градусов. Это вот медленное горение. Горит несколько часов. Одно полено. Ну, доходило у меня до 400 градусов. Сейчас покажу. Труба. Кто думает, труба всего около 100 градусов наверху. А переход и вовсе потолочный переход холодный, можно сказать. Вот так, друзья. Хорошая вещь. Рекомендую. Кстати, вот верхняя крышка 228. Боковые 100, 100 с копейками.